дорогого и любимого папу и дедушку Сергеенкова Сергея Владимировича с днем рождения поздравляют любящая дочь, зять и внуки. Пусть не пугает седина, она мужчине украшение. Любимый папа, я хочу тебя поздравить с днем рождения. Пусть дом твой будет полной чашей, замедлят быстрый бег года. Желаю улыбаться чаще, быть победителем всегда. Здоровья крепкого желаю, дороги жизни подлинней. Звезда счастливая сиянием, пусть освещает путь по ней. Я не люблю фатального исхода от жизни, никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, восторженность не верю. И еще, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю, когда наполовину или когда прервали разговор. Я не люблю, когда стреляю в спину, я также против выстрела в упор. Я ненавижу сплетни в виде версий, червей сомнения, почести иглу. Или когда все время против шерсти, или когда железом по стеклу. Я не люблю уверенности сытой, уж лучше пусть откажут тормоза. Досадно мне, коль слово честь забыто, и коль чести наветы за глаза. Когда я вижу сломанные крылья, нет жалости во мне, и неспроста. Я не люблю насилие и веселье, вот только жаль распятого Христа. Я не люблю себя, когда я дружу. Досадно мне, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют. Я не люблю манежи и арены, на них миллион меняют по рублю. Пусть впереди большие перемены, я это никогда не полюблю.